Всем привет! Мы продолжаем обзор новшеств на YouTube, и сейчас мы поговорим о библиотеке звуков на YouTube. Наконец-то появилась библиотека не только свободной музыки, но и свободных звуков, которые вы можете использовать в своей работе. Для этого открываем новый пункт «Творческая студия YouTube», переходим в «Инструменты для авторов», и мы видим здесь фонотеку, которая состоит теперь из двух вкладок. Это музыка, которая уже всем знакома, и звуковые эффекты. Давайте сразу откроем звуковые эффекты и посмотрим, что у нас тут есть. Здесь записаны самые различные звуки, которые вы можете свободно использовать в своих видео, как при помощи встроенного видеоредактора, так и при помощи ваших видеоредакторов, которые вы используете на вашем персональном компьютере. Звуки упорядочены по категориям. Можете выбрать, что вам больше нравится, и посмотреть уже в конкретной категории звуки. Ну, давайте, к примеру, откроем звуки окружающей среды. Не все названия переведены на русский язык, но YouTube над этим работает. Можете все прослушать, что вам нравится. Затем, как обычно, как и с музыкой, нажимаете кнопку «Загрузить». У вас открывается, скачивается файл, и его вы уже используете. Данные звуки доступны по обычной лицензии YouTube, по стандартной, и вы можете свободно вставлять их в свои ролики. Библиотека будет пополняться, звуки будут переводиться также, название их на русский язык, поэтому мы имеем хорошие перспективы для создания полноценных, интересных видеороликов. В дальнейшем мы продолжим обзор новых функций на YouTube, благо скоро выйдут еще новые интересные фишки. На этом сейчас все. Спасибо за просмотр. Пока.